Всех приветствую на своем канале. У нас уже вот такая вот зима. Снег сегодня пошел. Красивый. Холодно довольно. В общем, в этом видео хочу решить одну проблему на своей девятке. Сейчас я вам ее покажу. Когда едешь по обычной дороге, в принципе, ничего страшного. Все нормально, никаких проблем. А вот выезжаешь вот так в деревню, где дорога ужасная. И сейчас покажу, что бывает. Сейчас открою капот. Это не критично, не знаю, получится сегодня сделать или нет. Но я, скорее всего, решу это на поддон двигателя, который стучит об защиту. Вот смотрите. По ровной дороге еду, все нормально. Вот на кочке выезжаю и начинает вот этот вот стук. Можете слышать это. И довольно при минимальных там кочках он дико стучит, передается в салон этот стук. Вот сегодня хочу попробовать снять поддон, точнее не поддон, извините, а защиту двигателя и немножко ее согнуть, выгнуть в другую сторону. Не знаю, может это у меня уже провисло на подушках двигателя, на вот этих вот. Нужно смотреть, короче. Будем решать проблему по мере поступления. Сначала попробуем с защитой двигателя, если это не поможет, тогда будем уже менять подушки двигателя. Все, сейчас переходим в гараж, бо на улице довольно-таки неприятно работать. И приступаем. Тогда рукой неудобно открывать. О, пока я здесь открывал гараж, у нас снегопад пошел. Нужно дверь сейчас будет подпереть, а то машину прибьет. Все готово. Опа, тихо. Еще один минус в том, что у меня в гараже нету ямы. Но сейчас покажу, как я буду решать эту проблемку. Немного загоню ее на подъемчик, на две школбочины. И у меня есть такие заездные. Все, сейчас загоню машину и покажу вам. Все, как я говорил, ям у меня нету, так что теперь ставим вот такие вот штучки под колеса и шлакоблоки. Все, теперь заезжаем аккуратно, чтобы не промахнуться. Свои песни и свои огромных отводы.
чуть-чуть назад. Она вспомнит совесть. Девочка будет любить тебя. Каждая бывает нелегко от нас. Иногда бывает нелегко любить. Иногда любить далеко не нас. Но ты говоришь, что ты нас с ней. Ты видишься сам еще. И обязательно ставим противооткатные упоры. Никогда время начинается с ней. Время возвращаться на улицу. Девочка будет любить тебя. Пацаны будут хотеть твои мозги. Ничего кроме без носки. Глядя на улицу. Правда хорошо, ты нас не. Ты видишься сам еще много раз. Никогда время начинается с ней. Время возвращаться на улицу. Все, мужики, вот так вот я загнал я немножко на подъемчик. Взял себе кусочек пенопласта, чтобы не так холодно было. И сейчас под ним залажу и покажу вам, что там изнутри, какое расстояние от поддона до защиты двигателя. Мужики, уже под машиной. Вот у меня защита. А вот сам поддон. И вот оно расстояние. Его почти нету. Я вам покажу отсюда вот. Вот. Смотрите. Вот его практически нету. Поэтому он стучит так сильно. Вот. Сейчас мы его снимем. Попробуем немножко согнуть. Вот эти вот болты скрутим. Раз. С той стороны. Вот это вот. Вот он. Вот. И спереди два болта. Вот. Раз. И с той стороны два. Все, сейчас я скручиваю. Ну, что неудобно, потому что надо снимать и откручивать. Я вам покажу. Все, мужики, вот снял я поддон. Сейчас его немного, вот он такой кривой. Сейчас я его буду равнять с помощью моей подруги. Да-да. Вот подвожу я сначала такие досочки с этой стороны. И будем выравнивать. Тут даже вот заметно, где стучал хорошо, так уж вот до металла. Высоко это в области поддона. Это дырка, где масло сливать. Это вот сам поддон стучал. И вот это вот место хорошо выстукаем. Не знаю, может еще чуть-чуть вот эти вот кольца наварю, ну, на сантиметр выше их сделаю, чтобы зазор между поддоном и защитой был побольше. Ну, сейчас посмотрим, выровняю, и там будет видно. Все, мужики, в общем, выгнул я защиту двигателя. Сильного результата она не принесло. Также остается вот тут между поддоном двигателя и защитой минимальный зазор. Все равно на кончиках она будет стукать вот в этом месте. Так что, я думаю, лучше будет в вот этих местах удлинить, наварить по сантиметру, по 2. Вот я взял такую металлическую пластину. Сейчас отрежу кусок и вот таким вот образом наварю. Вот здесь просверлим дырки крепежные с этой и с этой стороны. И я думаю, у нас защита двигателя на сантиметр опустится. Ну и посмотрим, какой будет результат. Все, вот мы отрезали 2 пластины. Сейчас просверливаем отверстие и привариваем эти места. Так. Все, мужики, поддон мы кольца приварили. Я уже его поставил на место. Сейчас вам покажу, какое пространство между поддоном двигателя и защитой у меня получилось. Вот такое вот, смотрите. Ну, около 2 сантиметров. Теперь я точно думаю, не должно стучать. Все. Спасибо всем за внимание.